Привет всем любителям путешествий, с вами снова проект «За порогом». Не всегда наши поездки бывают в каких-то тепличных идеальных условиях, иногда приходится останавливаться и в полевых. Поэтому для того, чтобы суровая уральская природа не преподносила нам каких-то неприятных сюрпризов, мы сегодня приехали на курсы выживания Эда Халилова «Наука побеждать». Честно говоря, сам до конца еще не очень хорошо представляю, как это будет выглядеть, но обо всем узнаете по порядку из нашей сегодняшней передачи. Не переключайтесь, поехали! Этот выпуск будет не совсем обычным, потому что я решил в этот раз не выступать в роли ведущего передачи, а на время курсов стать рядовым участником проекта, посмотреть на ситуацию изнутри и с помощью нашего оператора Сергея Ямаева предоставить такую возможность вам. Вся движуха будет происходить на берегах реки Зелим, где недавно мы уже снимали один из выпусков. А для начала узнаем о курсах более подробно у организаторов этого мероприятия. «Наука побеждать» — это лесной курс, трехдневный интенсив-курс по выработке навыков у людей выживания в условиях дикой природы при наличии минимальных условий, то есть максимальной эффективности. То есть люди могли заблудиться в лесу, машина сломалась, застряли где-то, перемело дорогу. То есть любая жизненная ситуация, когда вы оказываетесь в той ситуации, когда совершенно неожиданная для вас, то есть вы попадаете, то есть это не всегда... Нас иногда путают с туристами, то есть мы не всегда ходим там, с полным пакетом, там, у нас нет палаток, у нас нету каких-то там глобальных спальников или чего-то еще, то есть мы не совсем туристы. А курс «Наука побеждать» — это все-таки больше именно о выработке навыков спасения себя, спасения других, своих близких, окружающих тебя людей. Эд Халилов, уроженец города Уфы, много раз ходил в походы и открывал для себя, а сейчас открывает для нас необычайно красивую природу. Здесь проходит обучение основам альпинизма, разведения огня, построения укрытий, оказания первой медицинской помощи, правильному комплектованию туристического снаряжения, упаковка, укладка рюкзака, какие вещи необходимо брать в зимние, в летние походы, как переправляться через водные преграды. Создатель «Науки побеждать» Эд Халилов уже несколько раз лично проводил подобные курсы в Башкирии, но в этот раз делегировал свои полномочия не менее опытному и компетентному инструктору Михаилу Макееву. Нам предстоит 3 дня и 2 ночи провести в зимнем лесу без всяких баз отдыха, без всяких бань, без всяких палаток, только с тем, что мы с собой взяли. А взяли мы с собой самое необходимое для того, чтобы построить себе укрытие, для того, чтобы разжечь себе огонь, обустроить кров и приготовить еду, и не умереть в первую очередь от холода. Также, помимо этого всего, людей ждут разные испытания, пройдя которые люди получат базовые знания и навыки, как не пропасть, как не умереть в условиях дикой природы и как сделать так, чтобы их пребывание в условиях дикой природы было максимально комфортным, а самое главное – безопасным. Для начала мы познакомились и поделились на 2 команды. Одна из команд была составлена из участников, которые были хорошо знакомы, некоторых связывали не только дружеские, а даже родственные связи. Участники второй команды, в которой состоял и я, видели друг друга впервые. Поехали, хорошо, давай, первый. Ридик. Второй. Третий. Чингачгук. 4-й Зверобой. 5-й. Шестой. Рена. 7-й пилот. 8-й Кузьмин. И 9-й Серега. В целом все новоиспеченные выживальщики были абсолютно разными как по возрасту, так по видам основной деятельности и туристскому опыту. Но в общем можно сказать, что багаж знаний по выживанию в зимнем лесу у обеих команд был минимальный. Хожу 3-й раз. Первый раз с Эдом Халиловым там подальше были, здесь же, на Зелиме. Но вот в конце ноября
бодренько так, снежок, все эти задания, тесты, да, ночью кружечку скипятить с одним огнивом, без ничего, без фонарика, там на ощупь березы искали, все скобли, долго это все было. Ну, клево, в общем, понравилось очень сильно. Меня Сергей позвал, мой зять. Только, значит, узнал, что есть возможность пойти, пошел, мне 55 лет, тухнуть как бы неохота, но вообще клево же на природе. В контрасте с этим всем потом обычные простые вещи, вот домашний уют, тепло, телевизор, горячая вода. Это все ценишь больше гораздо, и это приятно. А потом ждешь снова какого-то выхода, чтобы взбодрить себя. Опыт есть, но также с Серегой мы ходили там где-то года 4 назад на Таганай. Я так понимаю, это зимой, да, было интересно. Вот. Сюда я не хотел идти, я и сказал, что я не пойду. Но Цели и задачи, которые ставили себе участники при прохождении курса, тоже были очень разными. Кто-то преследовал модную тенденцию выхода из зоны комфорта, кто-то хотел испытать свои возможности и возможности снаряжения, а кто-то просто провести время в природной среде в компании интересных новых знакомых. Я пришла фотографировать. Пофотографировать природу, выжить в диких условиях, укрепить свою силу духа, потому что первый раз в лесу зимой это очень страшно. А у тебя есть опыт походов? Ну, летом, да. Летом все ходят в поход, но в такие условия нет. По одному не ходим, сразу говорю, потому что, ну, смотрели сводки, и край, регион достаточно дикий такой, сердце Башкирии некое. И здесь и медведи, и волки есть. Еды, может быть, и мало сейчас в лесах. Они на запах вашей тушенки, ваших рисов с кроликами с удовольствием придут. Им по барабану, есть вы тут или нет. А если вы помешаете им, то они покажут свои зубы. Потом встали, там давай орать на него. Он сделал паузу, остановился на несколько секунд, оценил ситуацию и попер дальше, прям вот на первого, кто был ближе всех к нему. Когда там, ну, на фотографа. Вот, когда до него оставалось, там, ну, метров уже сколько там, ну, там уже один прыжок, ну, метров 5-6 оставалось. Вот в него пульнули сигналы охотника в направлении. Он остановился и потом так долго и нехотя уходил все-таки. Останавливает, наверное. Я просто слышал много мнений, что типа это фигня, причем от опытных людей тоже, от очень опытных. Вот. Я даже там видео как-то записывал, мне потом там некоторые опытные товарищи говорили, да что ты там людям на уши лапшу вешаешь, как бы там, да, фигня это там сигнал охотника, а я говорю в случае собственной практики. Вот, сигнал охотника, это ракета. давай дровишек на землю подкинуть, дровишек ночью. Вот мы покинули наше временное пристанище, где все участники познакомились между собой и даже придумали каждый сам себе такое прозвище позывной. Сделано это не для того, чтобы там поиграть в войнушку в спецназ, а потому что только в нашей группе не очень-то большой, целых 4 Андрея. Чтобы не было такой путаницы, мы теперь в ближайшие 3 дня будем общаться при помощи прозвищ позывных. Первой предстоящей задачей был поиск места для лагеря. И то, что для обычного туриста бывает проще простого, для выживальщика становится серьезной проблемой. Там, где турист просто найдет тихое место, защищенное от ветра с наличием дров, и за 10-15 минут поставит палатку, выживальщик должен был обнаружить подходящую площадку для постройки укрытия и большие запасы сухостоя для строительства и обогрева. В реальной чрезвычайной ситуации, когда вопрос идет о жизни и смерти, конечно, можно использовать и живой лес. Но на учениях это категорически запрещено. Таким образом, мы не только бережем живые деревья, но и делаем полезную санитарную вырубку, очищая лес от сухих хвойных деревьев, представляющих серьезную угрозу лесных пожаров. За этим увлекательным занятием нас застала темнота, и все работы по устройству лагеря проходили уже при свете фонариков.
Все, снимаю. Вали. Пошла. Бам. Сразу смотрите, терминология. Рабочий конец, вот этот, с которым мы вяжем, и коренной. Соответственно, снизу завели, сверху вставили. Раз. Самый рабочий, самый функциональный узел, который в хозяйстве пригождается. Повторяем. Снизу завели, сверху вставили. 2. Снизу завели, сверху вставили. 3. Все, штыки завязали, зафиксировались. Далее мотаем. Видите, верхний уровень, нижний уровень. Опять обернули, обернули сверху. Обернули снизу, обернули сверху, обернули. В какой-то момент в каждой команде обнаружилась пропажа одного из участников, и работы по строительству укрытия и заготовке дров плавно перетекли сначала в поисковую, а затем и в спасательную операцию. Хоть тревога и была учебной, все же не обошлось без эксцессов в отношении руководства команды. Но в итоге все закончилось благополучно, пострадавшие были найдены и доставлены в лагерь, где им была оказана первая помощь. За всеми этими испытаниями как-то незаметно пролетела полночь, и когда укрытие было готово, а между скатами жарко потрескивала надья, обессиленные участники наконец-то могли немного поспать и восстановить силы. При этом двое дежурных через час, сменяя друг друга, следили за костром, чтобы он не погас или, наоборот, не перекинулся на спальники и коврики спящих. Подъем, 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 быстрее! Уходим отсюда! Все на дорогу, все валим! Все на дорогу валим! Утро началось очень внезапно, и сразу стало ясно, что этим днем скучать нам точно не придется. Так оно впоследствии и вышло. Очень долгая эвакуация. Типичная ситуация эвакуации с любого места. Что могло случиться? Пожар, медведь, какие-то неадекваты пришли. Также эту ситуацию можно легко проецировать на город. Пожар случился, пожарная тревога, надо валить. Вопрос, сколько у вас времени это заняло, успели ли вы свалить? И третий вопрос, что вы с собой взяли? Как вы свалили? Я вам сказал бежать на дорогу, а так должны быть проговорены точки эвакуации. Точка А и точка Б.
Всегда. Это прям можете сразу себе на городскую безопасность на свою проецировать. Такая штука называется финская свеча. Делается за 15 минут с помощью топора и ножовки. Очень эффективно. Можно достаточно быстро приготовить еду. Все, у нас здесь все под рукой. Поэтапно мы готовы все это дело подкладывать. Достали нашу самую сухую бересту. Руки сухие должны быть. Взяли, много не надо. Если такие очень комфортные условия. Ее еще вот так вот просушили чуть-чуть, размельчили, распушили, для того, чтобы более мелкие фракции были. Далее мы берем огниво, но это может вообще воспламениться прям быстро. Но прежде чем чиркать, мы потихонечку вот туда вот крошки снимаем, без чирков. То есть что происходит? Мы туда крошек накрошили, когда мы кидаем туда искру, помимо тех, что мы кинули, и они воспламенились в процессе вот этого нашего механического движения, все, которые мы туда настрогали, они тоже воспламенятся. Ну, все, видите, самая мелкая загорается. После обеда нас ждали тренировки на скальном рельефе. Михаил, в среде выживальщиков более известный под ником Макей, продемонстрировал прекрасные навыки работы с веревкой и передал эти знания всем участникам. Сейчас мы все спустимся вниз, там я покажу первую учебную точку, и потом по очереди сюда по 2-4 человека будем сюда подниматься, будем отсюда спускаться, остальные будут там, наверное, на 2 учебных точках, в зависимости от того количества веревок, которые у вас есть, будут работать там. За редким исключением, участники команд до этого не имели опыта работы на скальном рельефе и охотно перенимали навыки повязки узлов, изготовления снаряжения из подручных средств, спуска и подъема по веревке и прочих премудростей альпинистской техники. Я вообще изначально был против этого всего, я даже отказался, но потом как-то переосмыслил, думаю, мой лучший друг меня пригласил, он сказал: слушай, ты как обычно будешь дома, не будет ничего вспомнить, а тут прям такие невероятные эмоции испытаешь, уже испытал, можно сказать, и в предвкушении того, что еще будет. За время прохождения курсов все участники сплотились в одну единую команду или даже скорее семью. И в этом тоже очень большая ценность подобных мероприятий. Новые знакомства – это всегда приятно, а знакомство с интересными и активными людьми с горящими глазами приятны вдвойне. Думаю, каждый из нас вынес из курсов помимо конкретных прикладных знаний и навыков не менее ценную веру в себя, в друзей и безграничность человеческих возможностей. А значит, эти 3 дня, проведенные в зимнем лесу, не были потрачены зря, и, возможно, когда-нибудь эти знания помогут кому-то предотвратить экстремальные ситуации или с честью выйти из них. Закончилось наше участие на курсах выживания «Наука побеждать». Я надеюсь, вам было интересно. Возможно, какие-то советы помогут вам в сложных жизненных ситуациях, а как знать, может быть, даже и спасут жизнь. Самое главное, в любом случае, больше путешествуйте, не сидите дома, ведь самое интересное всегда ждет нас за порогом. До новых встреч!